Живое неделимо, оно фрактал. Если я открываю, дарю тебе свое сердце, то только целиком и полностью, иначе оно не сможет жить. Если ты открываешь мне свое сердце и даришь его, то только полностью и целиком. Этот семилепестковый лотос не может стать четырех- или трехлепестковым, иначе это будет уже не он, иначе это уже будет не он. Наш разум и его обиды друг на друга плоской тонкой щепкой выстраиваются вокруг живого лотоса сердца, силясь воссоздать его жизнь в себе, чтобы понять и перевести на свой язык. Но как же далека эта кучка кудрявящейся щепы от живого цветка. Мион, небытие, фрактальное сердце.